Игра «Заполни холодильник». Положи в холодильник только те продукты, в названии которых есть звук «с». Сметана, молоко, масло, сыр, яйца, мясо, тушенка, рыба, колбаса, сосиски, курица, помидор, редис, чеснок, перец, лук, капуста, огурцы, морковь, свекла,
Слива. Бананы. Сок. Ананас. Печенье. Шоколад. Пастила. Умница! Если вам понравилось задание, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.